Яркий летний день, солнце стояло высоко в небе и окунуло маленькую деревню на краю гор в теплом свете. В старой конюшне барона шел дождь. Анна, молодая горничная барона, без устали убирала и кормила животных. Она была известна своим дружелюбием и любовью к животным. На расстоянии внезапно послышался громкий смех и шумные голоса. Группа молодых людей, одетых в белые одежды, одетых в белые одежды, одетых в черное, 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 одетых мужчины во главе с Максимилиан, избалованный сын барона, подошел к конюшне. Они провели утро в большом количестве выпивки. И теперь были в поисках развлечения. «Давайте немного!» — весело воскликнул Максимилиан, и его друзья расхохотались, заметив, что она почувствовала неприятное предчувствие и попыталась незаметно уйти, но было слишком поздно. Мужчины уже заметили ее и «Ты позвал Максимилиана, иди сюда». Неохотно подошла она, ее руки слегка дрожали, прежде чем она успела опомниться. Мужчины схватили ее и, запряженный в бок с могучий жеребец Драга был великолепным и внушительным животным, известный своей дикой природой. «Отпусти меня», — умоляла она, но мужчины только рассмеялись и открыли бокс. Они бросили Анну внутри, плотно закрыли за ней дверь. Драга нервно топал копытами. Смущенный внезапным вторжением, Анна тяжело упала на землю ее дыхание участилось. Она подняла голову и посмотрела в глаза жеребца. Эти глаза, которые обычно сверкали гордостью и силой, теперь казались полными смущения и гнев. Чтобы быть мужчинами, прислонившись к ящику, они с нетерпением ждали, что произойдет. «Посмотрим, что с ней сделает большой жеребец Максимилиан». Но потом произошло то, чего никто не ожидал. Драга не стал дико озираться, а осторожно наклонился к Ане. Он обнюхал ее, как будто мог почувствовать ее страх с нежностью, которая была в его голосе. Неожиданно для такого огромного животного он ткнул ее носом, как будто хотел сказать ей, что все будет хорошо. Анна все еще дрожала, нерешительно подняла руку и погладила по лбу. Драга потекли слезы по лицо, но не от страха, а от облегчения и благодарности. Жеребец тихо заржал и нежно прижал голову к ее плечу. Мужчины, наблюдавшие за этой сценой, молчали. Их ожидания были оправданы, и они почувствовали смесь стыда и замешательства. Максимилиан отступил. Его лицо было бледным от гнева и смущения достаточно, чтобы он наконец крикнул: «Отпусти меня!» Они вышли, мужчины открыли дверь, и она медленно вышла. Глядя в пол, она знала, что испытала что-то особенное. Связь с существом. В этот солнечный день она извлекла ценный урок. В самые неожиданные моменты может случиться немыслимое, и истинная сила и сострадание часто оказываются там, где их меньше всего ожидают.